Саныч. Да, это я. У меня из крана бежит ржавая вода. Это очень срочно. Это вопрос жизни и смерти. Хорошо, выезжаю. Да, отлично, жду. Открыто. Так что у вас случилось? У меня из крана бежит ржавая вода. Мне нужно срочно решить эту проблему. Ржавая вода, говорите? Реально ржавая. Пенная вечеринка. Так это не ко мне, а до тебя водоканал. Ну что, Клеопатра, у меня идея. Командос прибыл. На колени. Что? Я шучу. Поворачивайся. Отвернись. Лей. Подай, пожалуйста, полотенце. Сухое полотенце. Thank you.